Майбутнє українського кінематографу формується зараз. Нова генерація режисерів опинилася, хоч і в складній ситуації через події в країні, але мабуть саме революція гідності та теперішня війна на сході формують нову свідомість українців, яке воно сучасне вітчизняне кіно і яким воно буде говорити з режисерами Філіпом Сотниченком та Наріманом Галієвим. Доброго ранку! Доброго ранку, хлопці! Я радий Доброго. вас вітати у нас в студії. Скажіть, будь ласка, ось взагалі. Якщо е говорити про українське кіно, зараз можна сказати, що йде занепад, чи все-таки це дійсно перші будуть сходинки до нового, нового етапу в його формуванні і створенні? Ну, тут двояка ситуація, в тому плані, що е йде спад в плані е повноценної е кіноіндустрії, що у нас не формується кіноіндустрія, але но... Подъем в том, что появляется такое понятие, как у украинский герой, то есть персонаж, украинец, который уже имеет идентификацию. И появляется больше материала, с которым работать, и появляется больше людей, которые готовы это делать и которые это делают, сейчас в основном самостоятельно, своими силами ищут поддержку в разных, скажем, В різних спос способах поддержку, но э, тем не менее это намного лучше, э, когда появляется с чем работать. Це mm -hmm. очень важно на самом деле. Ви сказали, ось, що з'являється український, український герой. Э, взагалі, яким, э, кого хоче бачити глядач і якого якого героя саме? Це все условні веще, но имеється в виду, что... появляется понятие, что да, это украинец, я его вижу, как бы и само это, это понятие сформируется среди, скажем, членов культурного об, общества, которое до этого очень не могло определиться на самом деле. То есть мы смотрели, то есть это или что-то постсоветское, или же что-то, скажем, американизированное, но очень сложно было назвать, что это дядя Петя соседнего подъезда, скажем так. Mm -hmm. а, а сейчас именно идентификация в том плане, что за рубежом уже могут отличить украинца от э, того же россиянина или белоруса в этом плане, что появляется именно украинец не вот Советский Союз, не славянин, а именно украинец. У, у нас, есть... у нас э, в студии Був режисер польський в Занусі. Ми теж говорили, він багато розповідав про саме польське кіно, і як поляки обожнюють ну дуже люблять свої фільми в Україні. Як зробити так, щоб от, дійсно що потрібно робити для того, щоб українці більше йшли на українські фільми? Показувати їх. Показувати Так, чергу показувати їх і. делать им рекламу, скажем так. А там уже зритель решит, нравится им или нет. Потому что, как нам известно, фильм 40 выпущен за последние там 2-3 года. И полнометражных, короткометражных, и очень много, большое количество. Но они не доходят до зрителей. В этом, в этом проблема. И когда говорят, что кино нету, его нету на экранах, оно существует но на полках. И поэтому, как можно сказать, есть нету, хорошее, плохое, когда его не видят. И, скажем, этим вместе с селивом Сотниченко и другими нашими соратниками и стараемся заняться, а именно показывать украинское кино зрителю. Угу. Ну и давайте тут уже мы перейшли до е, об'єднання. Розкажіть про сучасне про об'єднання сучасне українське кіно, взагалі як з'явилася ідея і, і хто входить до цього об'єднання? Это общественная организация. Родилась она три года назад в рамках Google Fest. Лере Сочевец предложили наполнить, скажем так, кинотеатр. Мы знаем, что Google Fest – это фестиваль самых разных видов искусств. И в том числе там есть кино. Украинское кино хотели смотреть и вот ей предложили, и она собирала фильмы самые разные, в основном коммерческие, студенческие. Uh -huh. И в течение трех лет приходили молодые люди, и не только, и смотрели кино в кинотеатре, и был то... полный зал. Да полный зал. Я сказал, еще молодые режиссеры, так, то, то це, це, це да, это... больше режиссеры, которые только-только начинают, да? Ну, ну, маете... ну, да, да, то есть, ну, как и мы, в принципе, да, то есть, вот, недавно закончивший институт, имея какие-то свои работы, которые показывались на каких-то площадках фестивальных, то есть, и как в Украине, так и за рубежом, ну, то есть, э, насчет э, объединения. Uh -huh. э, и из Гуглфеста, как бы, Лерис, Лерис Чевец она начала самостоятельно это показывать в вне рамках Google Festa, а, на различных площадках Киева самостоятельно, и пошел спрос. То есть да, люди ходят Пользовалась популярностью. Да, поп популярностью мероприятия сначала в рамках Google Fest, а, а потом мы вынесли это за пределы. И сейчас нам предлагают в самых разных местах, на самых разных экранах показывать кино. Приходят люди, смотрят, и им нравится. Да, то есть, и как бы она собрала вокруг себя единомышленников, которые в э основном тоже молодых режиссеров, которых... Э готово сделать все, чтобы их голос был услышан и голос других таких же, как мы, был услышан также. Ну ось ми говоримо, що молоді режисери ще так, наприклад, ось студенти зараз ще вчаться, е як вони вони як як їм потрапити до об'єднання, як стати разом з вами на цей на цей шлях. Дуже просто на самом деле. Нас можна найти на Фейсбуці, ми як раз шукаємо молодих режисерів з фільмами для того, щоб як раз показывать их зрителям. То есть в данной ситуации все очень просто. Мы выступаем в роли моста, скажем так. Есть кино, как Нариман сказал, которое лежит на полках, на винчестерах у людей, и их никто не видит. А это любопытные картины местами. Да, и на самом деле, то есть совершенно разные работы мы отсматриваем и принимаем, как аматорские, как профессиональные, как студенческие, то есть различным. Mm -hmm. Пока мы занимаемся коротким метром, то есть пока это тот формат, с которым мы можем работать реально. И то есть мы делаем блоки из 5-6 картин, приглашаем режиссеров и в первую очередь, mm -hmm. чтобы они могли пообщаться со зрителем, то есть чтобы и зритель мог увидеть тех людей, которые mm -hmm. это делают, и задать какие-то вопросы. И это очень полезный опыт, очень полезный опыт. Именно вот эта вот э, отдача от зрителя, когда режиссер может и понять, где он не справляется, где у него пал, получается, то есть как реагирует зритель, потому что mm -hmm. без этого Очень сложно адекватно і об'єктивно оцінювати те, що ти Да? Це як писати стихи, лежить під подушку, а думаєш, що mm -hmm. селедка і вилка у тебе рифмуються. Mm -hmm. Я зараз я пропоную зараз, у нас є відео. Пропоную зараз дивитися і одразу прокоментувати, що, що зараз на екрані. Прошу увага на екран. Зараз наші режисери покажуть добірку цього відео. Ось, це. это я так понимаю заставка так это трейлер а це нет, трейлер. это заставка наша mm -hmm. да. заставка заставка была это трейлер это вот Леры фильм. нет это скажем трейлер это наримана это трейлер ага. к альманаху э, "Раздорище", ага. который мы специально собрали и будем его презентовать 4 апреля в субботу в украинском кинотеатре "Лира", который находится на улице Большая Житомирская 40. Вот, э, мы сейчас начали сотрудничество с этим, с, ну, скажем, с нашим кинотеатром, ага. и каждую субботу в 5 часов 17:00 э, мы будем показывать там свои альманахи, то есть ну ага. альманахи СУК. Э, э, и первым мы стартуем с "Раздорища" и там. Мы работа, как моя режиссерская, так вот, вот Леры Сочевец, так и Катерина Горностай, которая буквально позавчера э, взяла приз на Докудей со своим документальным фильмом. Но это ее... Э, тут будет ее игровая картина, которую uh -huh. еще никто не видел. И, премьера. Да, да, да премьера. премьера. И что? мы очень очень хотим помочь э, Кате, потому что это достойно, на самом деле, кино. Очень и, любопытный uh -huh. фильм, и она очень талантлива, действительно... Фильм снят одним планом, представляете, 10 минутным да, то есть, э, Так что на это вот мне кажется стоит, стоит прийти стоит посмотреть. Стоит прийти посмотреть, и вот как бы сделать для себя вот, есть украинское кино, есть ли молодые режиссеры, то есть, и вот увидеть, скажем, нас, пообщаться с нами, задать нам какие-то вопросы. То есть, и вот ну, mm -hmm. каждый в месяц у нас где-то ну, показов 8-10. То про те, про то, що ми говорили на початку, що потрібно для того, щоб да. люди. Почали ходити і любити, треба, щоб вони в першу чергу побачили. Тобто, де ще це ви співпрацюєте з кінотеатром Ліра? Де ще можна буде подивитися uh, роботи? З Апреля ми зручним з кінотеатром Ліра. Також, от 10 апреля, ми будемо робити теж мати роботи в, в свободному пространстві Фройд Хаус, який uh -huh. на улиці Константиновська, тож роботи нові, які ми ще не показували. Дуже достойні, причому... совершенно разные, как по жанрам, так и по качеству и по мысли. То есть mm -hmm. потом наша площадка это Касса Доритма – это наша любимая площадка, это наш тоже такой маленький дом, с которого все и началось. Это находится на ну, Ярославский вал 17Б. Ярославов. Да, mm -hmm. Ярославов вал 17Б, где мы сейчас показываем, скажем, в рамках нашей образовательной программы международные студенческие работы. Вот 3 апреля в пятницу там будет третий блок международных студенческих работ, которых которые ну, я лично собираю. Я в декабре ездил на фестиваль во Францию, в Пуасье, uh -huh. где презентовал свою работу. И познакомился со многими молодыми режиссерами. И как бы попросив их предоставить свои работы для показа, некоммерческого показа в Киеве для студентов, молодых режиссеров, все с удовольствием согласились. То есть никаких условий... Огромная им отдача, то есть люди, как бы мы также скажем, ну, в конце говорим: вот мы выложим их ссылки на их mm -hmm. страницы. Если вам будет что им сказать, скажите, и не пишут, что потрясающий фидбэк. Причем фильмы, которые сделаны, кажется, тоже минимальными на самом деле средствами, в, в плане и способами, но очень сильные. И ты на это смотришь и понимаешь, что все возможно, и понимаешь, что люди работают, и понимаешь, что все это есть. Как бы это очень большой опыт, и очень приятно, что тоже вот эти режиссеры очень с, э, с душой uh -huh. как бы по, как бы соглашаются с, э, нам помочь. То есть это потрясающе. И вот сейчас, например, на следующей неделе будет работа с Коста-Рики, э, будет работа с Чехией, будет работа с Великобританией и будет еще одна работа с Россией. І uh, как бы це того стоїть, і потім вот, ми приходите на наши работы, посмотрите, как бы, и поймите, і как що бы, не все так плохо, що куда стремиться, і що це нужно робити. Ну, якщо так в підсумку сказати, що потрібно найбільше потрібно для, для молодих режисерів, аби далі був результат. В першу чергу, це фінансування чи це можливість, можливість показу. Без финансирования очень тяжело снимать кино, но сейчас это возможно с приходом цифры и вообще можно снимать кино за копейки mm -hmm. и показывать его, суть же не в бюджете. Тут... А в, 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 сути. В, в, в сути? Да, да, да <laughs> так, так <laughs> можно сказать. Тут вот мы как знаете так смотрим, что вот молодые люди, которые снимают самостоятельно, э, это такой себе как бы товар, в который нужно инвестировать. Mm -hmm. То есть молодой режиссер, студент, если в нем что-то увидеть, вложить в него немного mm -hmm. усилий, скажем, тех же денег, то он потом будет отдавать намного больше, mm -hmm. то есть и польза от него будет намного больше. То есть когда студент, студ ну, молодые режиссеры тыкаются во все места, как бы скажем, со своими какими-то работами, это очень, ну, это очень сложно и это mm -hmm. по на попад. Поэтому мы хотим создать такое пространство, такое, скажем, э, поле, в котором можно будет отслеживать молодых режиссеров, mm -hmm. следить за ними и просто на них выходить, с ними общаться. То есть да mm -hmm. и как бы І ми надеемся, що этих людей, яких ми намагаємося як продвигати, да, е, замість е, і почнуть з ними сотрудничати. Тому що це, ну, є над чим працювати і є з ким работать. Я вам дуже дякую, що завітали до нас в студії. Дякую за приємну розмову. Я хочу нагадати, що про сучасне українське кіно його тематику та розвиток а також е, про вітчизняний продукт говорили з режисерами Наріманом Малієвим та Філіпом Сотниченком. Ну а далі. Ранок по-кисский, конечно же, продолжается.